Друзья, всем привет! Сегодня мы со Светланой Ринатовной будем готовить очередное национальное блюдо. Как оно называется? Беш-бармак. Его готовят обычно тюркские народы. Беш – это 5, бармак – это пальцы. Почему 5 пальцев, вы узнаете позже. Очень важно, чтобы муку просеять через сито. Она тогда будет воздушная и тесто будет очень вкусное. Обязательно взбалтываем яйцо вместе с водой и добавляем муку просеянную. Вот и готов наш колобок из теста. Обязательно обжариваем лук большими кольцами вот в таком растопленном говяжьем жиру с добавлением курдюка. Обжарили лук. Лучшее мясо для бишбармака это конина, но мы добавили еще немножко говядины и лука. Картошку нарезали вот такими вот кубиками и варим. Как учила меня моя бабушка, кладем в ладошку и отрезаем кусок. То есть у нас получается такие вот полоски делаем на расстоянии одной ладони. Нарезанные сочни должны отдохнуть полчаса. Мясо разварилось, разбираем его. Смотрите, как оно красиво отпадает. Мясо, друзья, готово. Картошка отварена. Обязательно нужно процедить бульон. Погнали. Нарежем немножко зеленушки. А теперь собираем бишбармак в огромной тарелке леган. Раскладываем ровненько картошечку. Слой лука кладем. А теперь выкладываем мясо. Выкладываем остатки лука. Теперь зелень. Друзья, вот наш бишбармак готов. Поскольку я хозяин в доме, я первым начинаю пробовать. А теперь секрет, почему именно беш-бармак называется беш-бармак. Смотрите, как мы держим руки. Ребята, я вкусней ничего не ел. Обязательно нужно запить это все горячим бульоном. Творите чудеса своими руками. С вами Константин и Светлана из секретной лаборатории Bosch.